Вітаю вас в ефірі Третій Тайм. Сьогодні ми знаходимося на стадіоні Ворскла, де за мить пройде матч ветеранів Полтавської Ворскли та Київського Динамо. І якщо ти, мій маленький телеглядач, не знаєш, хто такий Іван Яремчук або Ігор Кислов, швидше поклиш до телевізора свого батька. Говорить, Андрій Іванов показує Олексій Гнипа. Поїхали. Товариський матч був приурочений відразу до кількох знаменних подій – Дню захисту детей, П'ятиріччю завоювання Ворської Кубка України і прийдешньому 60-літньому ювілею клубу. Однак це не всі шляхетні цілі поєдинку, адже ветерани показали, що Україна від півночі до півні і від заходу до сходу єдина країна. Славні гравці минулого з різних куточків нашої України, але футбол їх об'єднав в Полтаві. Крім того, всі гроші від продажу квитків підуть у підшефні ворсклі дитячі будинки. А ветерани Динамо перед матчем відвідали дитячу лікарню Полтави, де передали м'ячі з автографами, солодкі подарунки та інші ціні. Во-первых, во когда попадаешь в такие заведения, конечно грустно, во-первых, на, на душе, что именно смотреть на все это, когда больные дети и переживаешь. Я сентиментальный человек, поэтому для меня это, конечно, и, и плакать хочется, и все. И тем не менее, мы стараемся, как бы всем чем можем помочь детям. Мы поддерживаем, как, ну знаете, как можем, потому что все-таки здоровье не, не выбирают, скажем так. И поэтому я думаю, это мы отдаем как бы долг и то, что борются за них врачи, мы видим, что и помогают. И это как-то, знаете, вдохновляет и своему сыну объясняет, что вот это у тебя есть здоровье и держись за него. Я думаю, это самое ценное все-таки. Перед грою та у перерві глядачів розважав діджей джедай та ансамбль Живі барабани. А перший гол у матчі трапився вже на четвертій хвилині. Сергій Чуйченко ударом головою відкрив рахунок. 1-0 ветерани Полтави повели. Через 10 хвилин той же Чуйченко забив знову головою. На вісну передачу йому віддав зі штрафного Іван Шарій. У таких випадках говорять закинув, наче рукою. А Сергій Чуйченко сповна скористався таким відмінним пасом. Потім динамівець Віталій Косовський скоротив відставання своєї команди до мінімуму. На цьому й закінчився перший тайм у другій половині гри. йшла боротьба з великою кількістю небезпечних моментів. В результаті Едуард цих майструк забив за динамо точно в дальній кут. 2-2. ворскляни відповіли небезпечним моментом. Шарій розібрався на правому фланзі зі своїм опікуном і вирізав відмінну передачу на президента Ворскли Олега Бабаєва. Олег Мейданович красиво пробував головою в події, але м'яч потрапив у штан. В результате ничья и доля матча вирішувалася за допомогою пенальти. Після серії ударів вирішально 11-метровий пробивав Іван Шарій. Публіка на стадіоні просто шаленіла, вітаючи свого кумира. Іван Григорович виконав пенальті чітко і приніс перемогу ветеранам ворску. 4-3 по пенальті. Ми перериваємо нашу передачу для екстреного випуску огляду спортивних подій за тиждень. Вісім років полтавська Ніка не виступала у великому футболі. А 31 травня вона зійшлася у матчі з миколаївською торпедочкою. Дощова погода вплинула на якість газону полтавського стадіону Динамо. Крім того, Ніка до цього не провела жодного тренування на траві. Відтак і перші хвилини матчу були за суперницями. Кілька небезпечних атак від торпедочки і наприкінці першого тайму гості вийшли уперед. Клепацька вдала реалізувала пенальті. Втім, уже на початку другої половини гри Єрмоленко відновила паритету поєдинку. А на 77-й хвилині Ніка вийшла уперед. Гол на рахунку Бабенко. Проте за п'ять хвилин до кінця зустрічі Дзіно забила другий гол торпедочки і встановила кінцевий рахунок зустрічі 2-2. Керівництво Федерації волейболу України відзвітувало, куди і на що витрачені гроші у минулому році. Президент же федерації Володимир Туровський зазначив, що його колеги мають над чим працювати, адже прогалин торік вистачало. І все ж найпалкіші словесні баталії розгорілися, коли говорили про фінансування галузі. Тренери дитячих спортивних шкіл переконували, що воно практично відсутнє. Мовляв, навіть м'ячі ті змушені купувати за власні гроші, хоча на заробітну плату трохи більше за тисячу гривень не розгуляєшся. Заступник же міністра молоді та спорту України Ніна Уманець говорить, фінансування відповідає результатам. Немає досягнень, немає і грошей. Втім, залишати спортсменів і тренерів наодинці із проблемами ніхто не збирається. Невдовзі Мінспорту проведе розширену колегію, де й шукатимуть шляхи виведення з кризи саме ігрових видів спорту. Юні текундисти, хлопці та дівчата виборювали право брати участь у чемпіонаті Європи та світу. Адже саме за результатами цього турніру у Полтаві комплектуватимуть збірну України. В тренуваннях участвують більше 300 спортсменів. Фактично з усіх регіонів нашої України. Спортсменів у ваговій категорії кадети старший шкільний вік поділили на 10 вагових категорій, як серед хлопців, так і серед дівчат. У молоді вагових категорій було менше по 8. Мені подобається як судді, реферіат. все честно. Я езжу ну, раз в месяц как минимум на соревнования. Ну, в Полтаве тебе нравится? Что бы отметил? В Полтаве нравится. Мы вчера ходили в музей Полтавской битвы. А после матча его участники делились враженнями. Впечатление, конечно, воспоминания о той игре. Все помнят, когда мы 4-3 обыграли Динамо Киев. Всегда было приятно против Динамо Киева. Это ясно, команда номер один. И, конечно, и Шахтер. Приятно с такой командой играть и забивать голы. Ну, конечно, и настроились в этой игре, старались, все видели, что и поддержка трибун это всегда нас поддерживала и давала какой-то результат. Спасибо. Оценили, как болельщики кричали, что Шария и Чученко в основу ворскую? Ну, не слышал, потому что я играл, но они где-то вспоминают те времена, когда мы играли вместе, и наш дуэт, мы всегда где-то забивали голы и всегда друг другу отдавали передачи. Супер, с полной молодые годы. Со многими приходилось встречаться как с противниками, сегодня была более дружественная обстановка. Многим сложилось впечатление, что игра была, как бы складывалась на ничью, поверьте мне, это не так был накал, были эмоции, даже между собой успевали друг другу сказать добрые слова. Поэтому прекрасно, хотелось бы, чтобы это побольше этих матчей было, чтобы они проходили практически в каждом городе, ну и, наверное, на моей родине, на Донбассе. Интересно было бы и с донецким шахтером сыграть. А, ну вот киевские коллеги говорят, что, в принципе, Ворска играла сегодня жестко. Что можете сказать про это? Ну, такой, выбрали такой стиль игры. Тренер сказал, играть более жестче получалось. Футбол – это не балет, как говорится, и поэтому все возможно. Самое главное, то, что приехали такие звезды украинского футбола, чемпионы Советского Союза, чемпионы Украины. Это престижно и приятно. Много людей, хоть и погода плохая была, мы рады, что так много пришло людей поболеть, посмотреть тот футбол, который был раньше, был вроде как бы красивее и зрелищнее. Все, так думаю, считаете, что... получился такой футбол да, или да, может чего-то уже не хватает? Ну, вот скорости не хватает, а так по красоте то, конечно. Вам, под... вам, вам футбол понравился? Нам да. А да? Вам? Конечно. Я еще и принял в нем участие, поэтому. Вот такой вопрос как раз, как вам футбол с поля, а не с трибуны? Ну, не так часто бывает, я второй раз в своей жизни играю на этом поле, когда чувствую себя в роли футболиста, а не в роли болельщика, а тем более президента команды. И хочу сказать, что я понимаю, насколько тяжел труд футболистов, это раз. Но второе, понимаешь, насколько есть ответственность. Вот я не забил пенальти после матча и себя очень корю. Не забил гол в момент игры, вы напомните. Я считал, что он уже в воротах, а так получилось. Ну, ответственность действительно большая. Ну, а так вот скажу вам э, комплимент со стороны Динамо Киев. Они говорят, Никогда в Полтаве такого не было э, хорошего поля. Это раз. Второе, я скажу, что, конечно, ощущения на поле совсем другие. Вот. Ну и сыграть с такими именами, как и в киевском «Динамо», да и наши ребята, там, Иван Шарий, и Сергей Чученко, и другие ребята. Я ну, был очень приятно. А все-таки основная миссия была же не игра, не счет, а вот что вы хотели? Основная миссия, я хочу сказать, что, во-первых, мы играем 1 июня, в День защиты детей, и все, что сегодня мы тут собрали, и плюс клубные деньги подарим нашим детским домам, кому мы помогаем, это раз. Второе, хотелось бы, чтобы мы уходили уже от ситуации вот этой военной которая есть в Украине потому что это страшно это тяжело это непонятно я не хочу чтобы наши люди привыкали к смертям и привыкали к тому что гибнут люди и что идут боевые действия хочу чтобы наши люди привыкали и дальше продолжали любить футбол вот эта наша организация когда мы все вместе Украина едина что мы занимаемся футболом мы любим футбол играют наши дети любят футбол все и пенсионеры и люди будем такого зрелого возраста это очень важно мы сегодня чули как властные с трибун кричали что Ивана Шаря можно Шеворскому заявлять и я бы это все оставили да не но ну это уже спасибо им за это что они кричат ну время уже возраст конечно но болельщики пришли Посмотреть на ветеранов и на ветеранов Киевской Динамо, на праздник на этот. И спасибо им, что они так поддерживали нашу команду. Так же и как команду Киевской Динамо. А скажите, пожалуйста, приятно ли много лет спустя забить все-таки на этом стадионе опять решающий гол? Ну да, конечно, приятно, что и раньше это было в этих играх в ответственных календарных, и сегодня тоже. Правда, не с игры, а после матча в серии пенальти. Но все равно это считается как зачет считается. Не а, могу вас не спросить, можете что-то пожелать болельщикам? Это такое непростое для Украины время. Ну, я думаю, что надо им сейчас всем соединиться болельщикам, что, чтобы они были за единую Украину, что Украина у нас одна и неделимая, и чтобы болели, ходили на футбол, футбол сближает наши народы, как север, юг, восток, запад. Дай Бог, чтобы все было у нас хорошо. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, вот сегодня показалось, что как-то Соленко уж слишком слабо пробивал пенальти. Так было задумано или все-таки а он так бьет, как, как Добровольский. Понимаешь, у него просто проблема одна. Если вратарь угадал, то ему уже, честно говоря, задница. Ну и вот он угадал. А получилось так, как будто он сдавал, понимаешь? Ну, он всегда так бьет, просто вспомню Добровольский тоже, он смотрел на вратаря, понимаешь, а уже когда уже бьешь, уже мяч не повернешь. Он всегда так бьет. Чуть-чуть напомнил. Больше, больше не будет бить, я тебе гарантирую. Ну, дело не в пенальти, дело-то было проблема, я думаю, ну, для нас лично, то, что перелупили действительно ребят. Знаешь, все-таки я понимаю, что мы играем в футбол, а не занимаемся балетом, или хотя балет, я считаю, это тоже очень серьезный труд. Да вот. Ну, так лупить после 50, ты знаете, там 64 есть. Мне уже 45 в октябре будет. Ну, знаешь как, приехали, перелупили. Но самый главный праздник мы уже сделали. Сегодня вон кацентр. Скажите, Сейчас... пожалуйста, именно поэтому вы так часто спорили с судьей сегодня. Ну, потому что, ты понимаешь, я судья. Ну, вот смотри, это с чего? Но человек мимо бежит, и что Кто-то царапает, что я кому-то что-то сделал в центре поля. Может, кто-то ногти не постриг. Я понимаю, когда 20 лет люди, да, 25. Здесь людям 50, там кто-то да, кто еле ходит, понимаешь, кто-то вообще еле ползает. Я тоже он отходил, но просто редко ошибался. Надо же тоже скидки какие-то делать, понимаешь? А там подкаты в гланды, я, меня он вынесли, я уже мяч по на линии получал, блин. Зачем этот подкат? Седой чудак уже. Ну куда? Я понимаю, мозгов нету, молодой парень. Ну, ты уже жизнь почти прозил. Ну, вот, мне понравилось только вот это вот отношение. И именно не потому, что, знаешь, там, э, мы там жалуемся, что нас там два сыграли или что-то, проиграли там по пенальти. Потому что так, э, ветераны так играть не должны. А ну я... представь, получить перелом 45-50 лет. Долго ну, срастаться. Да, во-первых, долго срастаться, а срастется ли? Понимаешь? И что это умно? Виктор, показывать футбол надо, знаешь, когда было? В 90-х. Вот они бы мне показали, я бы посмотрел на них. Они только номер мой читали. Вот в чем дело. А сейчас что показывать? Сейчас надо отдыхать и получать удовольствие. И поздравляю полтовчан с праздником. Пойдем, Игорь. Вот он моего, Игорь, мой полчаник. Игорь, а как вам сегодняшняя игра? Нет, безусловно, я увидел ребят, с которыми не виделся многие-многие годы. Мы с Ветюшкой не видели 25, 25, 25 лет. Мы играли с ним вместе в Тюменском геологе. Он тогда молодой был еще, подающий надежды. Мальчишка Салабонтик. пришел. Я его с удовольствием, ну. Действительно, у нас это, вот, сохранилась эта теплота, дружба. И, хотя мы с ним не виделись, я же повторяю огромное количество уже лет. Но со многими ребятами, потому что я в футболе, встречаемся и на сборах, и пересекаемся. Безусловно, приезд киевского Динамо, этих людей, этих. Ну, вы нас хорошо встретили, я согласен. Ну, Вам бы еще лопаты, и да, кирки раздать. Мой друг, ты понимаешь, о чем речь. Спасибо большое. Друзі, я вам хочу нагадати, що у третього тайму є своя сторінка у соціальній мережі. Там ви зможете побачити усі випуски третього тайму, а також подивитись сюжети на спортивну тематику телеканалу «Лтава». Ще хотів нагадати, що у «Лтави» з'явився свій Ютуб канал. Тож, перемагайте завжди, до побачення!